Алло, с вами Настя, лайк, то есть наоборот, лайк Настя. Сегодня я хочу с вами поиграть в Minecraft Pocket Edition, но сначала я хочу выбрать какую-нибудь карту, знаете, так, или скин себе выбрать. А вот играть на компьютере мы будем через неделю. Сейчас у нас загрузится. Нет, не хочу. Вот карты. Так. Какую же карту выбрать? Напишите в комментариях. Я хочу Golden City. Сейчас загрузится и продолжим. В общем, все, у нас карта почти... Вот, она у нас установилась. И загружаем. Так, интересно, что у нас тут будет? Здрасте. Ну, что так долго, господи. Вот. Стопы. Где мой скин? Вообще у меня ник не такой должен быть. Чё за... Господи, бесит уже. Настя. Так. Ой. Набор синхронизации с сервером. Вот и набор синхронизуется с сервером, то есть. Ой. Интересно, сколько надо ждать? Так. Все, готово. Ой. Вот это да. Как создатели строили такой большой город-то? Уи. Так. Надо звуку что-то прибавить, а то мало его. Ладно, такую громкость. Господи, побыстрее нельзя. Так, игрок. Ой, что это такое? Скины! 4D скины, офигеть. Я бы хотела себе, знаете, какой? Вот такой. Вот это тут. Так. Пикачу! Как мило. Объект. Что значит объект? Инвентарь. В инвентаре у нас, значит, пусто. Пожалуйста, выберите. Допустим, зомби. Зомби. Так, создать зомби. Эй, куда? Где мой зомби? Алло. Хоть шалки воры ящик, что ли, возьму. Блин, в творческом режиме не могу это добавлять. Творческий режим, это значит ГМ1. А? Чё это? А, это просто облако, господи. Я же испугалась. Так. Что тут у нас? Давайте. Это значит отель у нас, типа, да? Вот покажу вам, если это отель. Так. Если вы хотите поиграть со мной, то тогда скидывайте в комментариях ваши номера. Может, я вам позвоню и будем вместе играть. Но вряд ли мы будем играть вместе по Minecraft Pocket Edition. Будем играть вместе на компьютерах и на ноутбуке. Так, я хочу посмотреть, что быстрее там у нас на первом этаже. Так, блин, нельзя так. Что это за звук? Это скелет?
Так, вот наш первый этаж. Что тут у нас? А где вход? Так, что тут у нас такое? Фу ты, скучно в этом городе. Так, у нас щиты включены. Интересно. Нет, они должны быть включены всегда. Давайте сейчас пропишем гамимоды 0. Так. Гамимоде 0. Так, ну как я уже говорила, мы ищем зомби. Вот зомби. Так, зомби. Ну как в творческом режиме? Я же в выживании. Вы чего? Господи, почему у меня весь инвентарь заполнен, а? Так. Сейчас попробуем. Да почему? Вот блин. Ну, друзья, это будет... У меня будут не только видео по... Как его там? Не только по Майнкрафту, но еще и по разным приложениям, как я выложила 3 видео в приложении Like. Первое видео, конечно, было не со мной, но все равно оно очень крутое. Так. Крипер. Пошел. Пошел. И сдохни. Ну ладно, друзья. Если что, я вам скажу, как называется эта карта. Ну, вы, в принципе, ее в начале видео видели. Так что вы скачивайте NCPG Master, когда сможете поиграть на этой карте. А с вами была... Стоп. Нет, не так. Сейчас посмотрим, где это у нас. Так. Где это? Господи. Вот, нашла. А с вами, вот так. А с вами была Лайк Настя. Всем покедова. Пока-пока-пока.